В таких турнирах не важен как бы, результат, важно попробовать свои силы с сильными соперниками. А на этом турнире были действительно сильные соперники, ведущие сборные как бы, чемпионата Европы и Россия, и Франция, представители еще в прошлом году дивизиона Б англичане. Вот сейчас такие амбициозные приехали. Ну так тоже неплохая команда. Вот. Обидно, конечно, обидно. Притом мы в этой встрече после провала 13-2 в первой четверти, в начале первой четверти, практически всю игру лидировали в счете. Вот, и концовочку немножко не хватило. Опять-таки задача была и попробовать ребят, и немножко там где-то экспериментиков парочку было. Вот, поэтому вот так вот. Очень приятно было, как бы, то, что отметили организаторы турнира мы получили приз за лучшее нападение на турнире, приз fair play, честной игры. Кирилл Подковыров стал лучшим атакующим защитником турнира, Женя Балабан лучшим четвертым номером тяжелым форвардом, вот и Саша Кобец стал MVP турнира, что тоже очень приятно. Но это опять-таки это все промежуточный результат. Лучше, пусть это будет на чемпионате Европы. С Беларуси, я, я думаю, эти игры как бы. Записывать там большой актив себе не стоит, потому что команда послабее. Кстати, это вот сказывалось в первой игре со сборной России, потому что ну, тяжело было перестроиться сразу со скорости, которую нам предложила Беларусь, на скорость, которую предложила Россия. Вот. Поэтому вот эти вот победы, конечно, от Франции, над Англией, вообще, вот, как бы этот турнир говорит о том, что мы идем в правильном направлении осталось еще две с половиной недели, вот как мы их еще поработаем, от этого будет зависеть. Мы сейчас повезли 12 человек во Францию, послезавтра мы вылетаем в Сербию, мы как бы еще двух человек попробуем, как бы немножко изменим состав. А уже после Сербии будем определяться. В Сербии Сербия, Россия опять-таки и Греция. Ни мы, ни они не открывают своих карт, мы пробуем, испытываем друг друга, как бы ищем, где, где вот в том, что спрятали, где то, что будет на Европе. Вот, я думаю, и, и они так же само работают. Поэтому это, это очередное просто, ну, очередное испытание, очередной тест для команды, не больше. Я с этими ребятами давно дружу, знаком, и мне было очень легко влиться в коллектив. Мы уже играли в одних командах вместе и ездили в другие, на другие соревнования, и было легко влиться в коллектив. Я получил лучшего второго номера, атакующего защитника. Ну, это, это хорошо, но надо готовиться к чемпионату Европы, и вот там надо побеждать. Все были матчи сложные, но я думаю, самое сложное было с Россией. Это была первая игра, и в финале мы в овертайме проиграли. Играли хорошо, но не хватило немного сил и, и сыгранности. Будем над этим работать. Ну это поражение, это как бы товарищеский матч с нашим соперником. Мы изучили его, их, их действия, комбинации. И на следующей игры тоже настроились хорошо и за счет этого выше. Я думаю, мы можем занять хорошее место достойно и достойно вы выступить.